Традиційно в середу о 3-й годині нашого прямого ефіру ми спілкуємося із нумерологом Пітером Джойсом та його перекладачем Антоніною, яка допомагає знаходити нам спільну мову. Ну і вітаю вас. Здравствуйте. Дякую, що завітали сьогодні зранку до нашої студії. Ми продовжуємо. Це вже просто цикл. У нас цілий про числа. Ми говорили про солі, але все ж таки про числа. Давайте нагадаємо буквально тезисно нашим телеглядачам, як взагалі числа можуть визначати і допомагати людині рухатися життям. Okay, so we will start from numbers. Let's talk one more time about what does it mean, what every number can mean. Okay. If we start off with the first astrology year, then the second, and do them in pairs, I think that'll be quickest. Okay. The first astrology sign is Aries. This is April, and it's all about the head. Mm-hmm. The exercise is meditation, because in the head there's the brain, and it's to switch people off, because they use the brain that much. And the tissue salt is potassium phosphate, and this will help headaches and prevent problems perhaps later in life with having a bad back. Первый знак. Начнем по циклу. Первый mm-hmm. знак начинается с Овна. Овен касается самого высокого уровня энергии. Это уровень головного мозга. Это наше сознание. И очень важно, самое важное упражнение для этого – это медитация. Помогает выключить, mm-hmm. выйти из повседневной жизни и сделать перерыв. Очень важная соль для того, чтобы держать организм в норме – это потассиум фосфат. Она помогает вот именно нашему головному мозгу функционировать правильно. Mm-hmm. The second astrology sign is Taurus, which is from the forehead to the neck. And Taurians, for some reason, the moist air in the lays on the lymph glands for Taurians. Mm-hmm. So the exercise is a daily exercise to help get the moisture out of your body, and the tissue salt is sodium natri sulfate, mm-hmm. and this will also help keep your lymph glands clear, which is vital for you. Mm-hmm. Следующий у нас телец. Телец – это зона от бровей до шеи. Очень важные органы – глаза, уши, нос, рот. Важная соль помогает очищать нашу лимфу, функционировать лимфоузлам. Mm-hmm. И упражнение – это ежедневная зарядка, которая помогает нам очищать как бы организм от шлаков. Mm-hmm. Right. The third is Cancer, and the third is Gemini, which mm-hmm. is the arms and the shoulder area. So exercise is swimming and also breathing, because Geminis can suffer asthmatically. In later life, they can actually suffer from rheumatism and arthritis. And the tissue salt is Kali chloride, or mm-hmm. Kali chlorate. And this is for every part of the body apart from the skeletal part. So it can explain if you've got problems with lungs, liver, kidneys. Следующий у нас знак – это близнецы. Отвечает за область руки, плечи. Это, в принципе, важная часть нашего организма, важная часть тела. Очень хорошее упражнение, которое разрабатывают – это плавание. И зарядка, которая касается именно верхней части скелета. Соль натрий хлорид, которая помогает функционировать нашим почкам, печени. То есть mm-hmm. такая ответственная зона. The next is Cancer. And the tissue salt is calcium fluoride. And this is if you're feeling listless, no energy at all. And the exercise is, because it's close to the heart, it's supposedly a quiet exercise, dancing. I know today dancing mm-hmm. in disco isn't very quiet exercise, but that mm-hmm. is Cancer. Следующий у нас рак, это область груди, соль, калий, флорид. Упражнение очень важное, находится близко к сердцу, поэтому очень важное упражнение для раков – это танцы. Но не такие, как на дискотеке, вот именно ближе танцевали к рак из рыбы с раком. Да, очень важна постановка именно человека и то, как он двигается. Uh-huh. То есть это развивающее упражнение, очень полезно. And then we come to Leo, which is August, and that is the fire element. And we're talking about the heart area.
And obviously the heart is very important. And doctors now recognize that magnesium is good for the heart. And the exercise, again, a quiet exercise, which is yoga. Следующий знак Лев – это область сердца, отважный знак, как мы знаем. Очень важно, как даже врачи доказывают, что магний очень полезен для нашего сердца, для сердечной мышцы. Это помогает нам быть более выносливыми, более стрессоустойчивыми. Упражнение, опять-таки, спокойное, которое помогает нам расслабиться – это йога. The next month is September, which is all about Virgo, and Virgo is all about perfection. So the tissue salt, which is potassium potassium sulfur, is all about, they call it the oil of the body. And it's also known as, if you buy it in a block form, you can put it on your body after a bath or a shower, and it's known as the best deodorant to man. Exercise is walking, because we're talking about the stomach area, so again, it has to be a quiet exercise. Далее дева, девятый месяц, человек, который всегда старается быть идеальным, сделать все на отлично. Очень важное упражнение, опять-таки спокойное. Важная соль – это натрий сульфат. Он производится в виде масла, то есть как бы это очень важно для покрова тела. Right. Next, we come to Libra. Libra is shown in astrology as the scales, and it's all about balance. And the tissue salt is natri phosphate, and this balances your acids and alkalines. You don't need to go to the doctors if your acids and alkalines are balanced. And exercise is just stretch and yoga. Следующие у нас весы. Весы отвечают за баланс. Человек должен следить за балансом микроэлементов в его организме. Важное упражнение йога-растяжка. То есть больше отвечает за то, чтобы человек оставался гибким и следил за тем. И соль. What is the salt? Natri phosphate. Natri phosphate. Right. And then the next is November. And we're on to calcium sulfate, which is the tissue salt. And this is the blood purifier. So if you've got problems with your blood, this could explain it. And the exercise is stretch and tension, because we're just talking about the areas where the body and the legs join. Следующий знак касается части тела, которая бедра. И опять-таки упражнение очень важное для того, чтобы было напряжение. Опять растяжка и напряжение вот именно в сухожилиях. То есть, какой самый у нас знак? What is the sign? The sign is Scorpion. Ага, Скорпион. И наступный у нас? And the next one? The next one, December. December is Sagittarian. And this is a sign that of a Sagittarian. They don't stand upright for some reason. They tilt over a little bit, some people more than others, and it's a natural thing. And the tissue salt of silicon dioxide, or silica as it's known here in Ukraine, it's what makes the crops stand upright in the field. So it's a very logical exercise, and it also helps balance the energy. Следующий знак Стрелец. Стрелец имеет важную соль, силиция называется у нас. Чаще всего ее так называют. Это микроэлемент, который позволяет растениям стоять ровно на поверхности земли. То есть отвечает опять-таки за баланс, за вертикальное положение. Очень важное упражнение – это сохранение статуры. То есть это именно статические нагрузки в основном. Так, так, на жаль, добігає до завершення, мені показують, що добігає до завершення наша програма. Маємо все ж таки сказати спасибі нашим гостям. Думаю, що ми розмову нашу продовжимо в наступному ефірі, тож, дорогі друзі, дочекайтеся 100% буде продовження. А на черзі дякуємо Пітеру Джойсу, дякуємо його перекладачу за те, що сьогодні завітав до нашої студії. Вам також, дорогі друзі, кажу спасибі.